Right here. Всем привет! Вы на канале Катерина Друзья. И сегодня я вам расскажу, как нужно здесь выйти завести женарского хомячка или другие питомцев. Я сегодня расскажу, что для них нужно и как за ними ухаживать. Ну, мы поехали. мои первые правила. Хомячки очень любят песок. Поэтому, если вы хотите заводить хомячка, они очень любят в И куда же это ты? Ладно. А, Мячики очень любят купаться в песку. Моя Ася уже спинка белая. Ой. Пин, э, вот. Она раз-разом туда седает. И купается. Дальше. Ну, моя мячиха очень любит колеса. Поэтому у нее такое колесо. И э, корм. Это самое... О, это самое обязательное для животного. Вот, например... У... Ой, я заметила, что некоторые хомячки очень любят семечки. Особенно вот эти черные. Просто обожают. И, конечно же, как же без воды. Но теперь расскажу самые основные правила. Так, мы же некоторые знают, но джунгальские хомячки – это ночные создания. И когда очень холодно, я даю своей асти вату. О, купается. Вы же увидели. Вот какая беленькая она. Даю вату, и она там сидит на ней. У нее очень там мягко, Вот. Я небольшая гнездочка там. И купается себе туда. Следующее. Никогда не мод. Нельзя перед хомячками Брызгать какие-то там духи, деколоны, потому что для них это очень опасно. Ну и запах для них это очень резкий. Следующее, нельзя э, класть газеты, потому что там, ну, бактерии всякие. Да, бактерии, много бактерий там. Э, ну, если честно, я эти все правила дотримаюсь очень тщательно. И, кстати, хомячкам нужно убираться раз в неделю. Ну, я уже как-то забыла про свое хомячка, поэтому убиралась где-то неделю и два дня прошло, и я потом убралась на третий день. Хомячки, хомячки некоторые очень активные, ну как и моя. Кстати. Джунгайских ночков можно научить дрессировки. Я уже свою сырых команд научила, но она мне не собака. Просто я ее учу. Я ее учу раз разом, и она меня слушает. Но всегда для дрессировки я берешь пятиш... э, те теле... место. То есть э, э, я когда я одна дома, я беру на открытое пространство, кладу мою асечку, беру семечки и потом дрессирую, то есть такой вверх, там вниз, и она это все слушает, и после этого я ей даю семечки, вот так. Такой прелестный смычок у меня, мне она нравится очень. Ну, клетка это обязательно. Мы уже скоро я куплю для нее очень большой, потому что я хочу, чтобы у меня была большая клетка. Она очень прикольная, я очень сильно люблю. И в следующий раз, если вы хотите, я вас познакомлю с собакой. Ну ладно, а с вами была Алена и канал Катерина Грузия. Не забывайте смотреть мои стопики и следующее видео про животных. Все, пока-пока.